Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем обслуживать Opel Vectra A C16NZ. Но это не касается по сути двигателя, у нас будет касаться такого явления. Значит, при выжиме педаль сцепления скрипит. И очень отчетливо, явно, четко в салоне есть обычный скрип. Как вроде где-то что-то не смазано, где-то что-то или подржавело, или как-то так. Вот именно явный отчетливый скрип. При каждом нажатии это как бы немного раздражает. Мы решили разобраться, в чем дело, и устранить такую проблему, так как это явление периодически постоянное. Фактически у всех автомобилей, те, которые на тросике выжим идет сцепление, даже иногда были случаи и при рабочем цилиндре такая же ситуация была, тоже находили, устраняли. Но мы будем конкретно касаться именно тросика сцепления. Значит, при нажатии нажимаешь на педаль сцепления, и явно идет скрип в салоне. При этом же, когда мы открыли капот, мы сейчас пройдем дальше, я покажу, и в капоте тоже явный отчетливый скрип был в районе самой выжимной вилки, то есть рычага. Идем в капот. Ну вот мы теперь, добравшись в капот, я хочу показать, вот тросик сцепления, вот он выходит сюда. У нас здесь есть специальный крепежный такой вот хомутик, вот, заводской, и вот он пошел сюда, заходит в коробку, вот здесь, вот его фиксатор, упор. И вот сам тросик идет и натяжитель. Натяжитель, который зацепляется, в принципе, вот за шток выжимной вилки. Вот, значит, что мы хотим сделать? Я хочу показать. Я вот таким вот натягом на себя тяну. То есть усилие, в принципе, небольшое, но и не маленькое. Натянул. У кого не получается, кстати, если не идет выжим, то есть не получается снять одной рукой, сюда нужно поставить упор, вдавить немного этот рычаг туда и стащить второй рукой этот тросик. Значит, с вилки, с рычага я снял. Теперь вот здесь вот просто обычным толканием вот этого вот корпуса надо толкнуть его, и он выйдет из зацепления. И через эту прорезь, которая сверху, вытащить сам тросик. Вот я его отсоединил полностью. Вот. И вывожу прямиком наружу. То есть для того, чтобы уже в нем разобраться, в чем проблема. Вот я его вытащил. В принципе, он уже у нас перемажен, перетошен. Вот, что мы сделали. Вот это вот отверстие. Вот так вот я взял для удобства, упер резьбой. Вот. И у меня получается, вот здесь вот есть отверстие. Специально для того его нужно поставить вертикально, чтобы смазочка, к примеру, текла полностью своим ходом по всей длине этого тросика. И вот сюда, вот это вот отверстие, я сначала антисиликона брызнул, вот оно протекло. И в принципе по смазке, ну как бы пока оно все будет определенное время в смазке, то есть мы добавили сюда еще обычного моторного масла. Можно как-то попробовать другой смазкой, кто может, попрактикуйте другим вариантом. Но мы сюда моторного масла залили, так как периодичность этого явления получается после зимы вот такая вот ситуация и происходит. То есть фактически от замены тросика нам хватило приблизительно в районе 9-10 месяцев. То есть это не так уже и часто это происходит все, но сам факт того, что это есть, оно присутствует. Значит, поэтому мы залили, и все остальное мы собираем, то есть залили, дали ему немного постоять, вот, и собираем все в обратной последовательности. Теперь, когда я уже все собрал обратно, сразу можно и проверить педаль сцепления. То есть берем, нажимаем на педаль сцепления, этот ужасный противный скрип ушел, и педаль сцепления явно плавнее, мягче немного стала нажиматься. То есть это тоже влияло на выжим, потому как и с каждым разом он становился тяжелее и тяжелее. Сейчас эта смазка помогает просто великолепно. Ну а на этом наше видео будет заканчиваться. Всем, кому это было интересным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!